Марина Киевская, город Киев. Над морем бьются чайки, равносилие стихий. Так, белое на синем, одиночество суля, что в небе, что на море, верный признак ностальгии, предчувствие большого корабля. Я жду его давно, а горизонт неумолим, и ровная черта, как отрицание надежды. Но солнечный фрегат ведет бесстрашный пилигрим, а значит, будет рок морей повержен. Я знаю, час придет, когда малиновый закат прорежет острый киль, а паруса над водной гладью, вздымаясь в небо, ветру подставляя сотни лад, в последний раз матросам щеки гладят. Усталые глаза я подвожу за горизонт, да смеется море к тем, кто ждет благоволя, под сердцем в бутыльке для нижней мачты криозот, предчувствие большого корабля. Декабрьское небо заполнено полости холодным нектаром внутри каждой соты. Любимый мой брак, эпилог нашей повести закончат последним сезоном охоты. Здесь все наготове, и дуло двуглазое лениво таращится в метре от тела, а публика делает ставки на красное и жаждет под видом охоты расстрела. Кострика очищена загодя, пакли в каналах стволов задымленный фарт месят, и нервно так хлещет замерзшими каплями декабрьское небо 2010.